Так, друзья, мы рады приветствовать вас на новом объекте. Точнее, он не новый, но мы скидывали уже кухню. И это компания «Зона Декора». Мы хотим вам продемонстрировать еще одну нашу работу. Это мраморная венецианская штукатурка с эффектом мрамора, с имитацией каррарского мрамора. Сейчас начну показывать, хватит уже нас, любимых, смотреть. Так, вот эта стена. Эта стена изначально, она была по проекту, здесь был дизайн проекта, и она должна была быть в рельефной штукатурке с медным воском. В общем, заказчики посмотрели, и так им показалось очень много темного. Здесь вот обои темные, там 3D панели, весь зал темные обои, дальше они поднимаются обои тоже по лестнице. В общем, переиграли, решили делать светлый образец. Мы им показали образцы нашей венецианской штукатурки. Они выбрали вот этот образец, белый мрамор, который имитирует мрамор Каррара. Сейчас вот уже батарея садится, сколько успею снять. И по дизайн-проекту та медная стена, она была поделена на блоки, черные вставки внутри. Ну, в общем, мы сделали образец и сделали один просто снятая малярка, и там было просто открашено черным. А на втором образце была сделана венецианская штукатурка внутри черного цвета. И вот заказчики выбрали этот вариант. И вот смотрим, что получилось. Работа вот эта довольно эксклюзивная, ввиду вот этих разделений на блоки. Заняло очень много времени. Последующее нанесение туда венецианской штукатурки. Поэтому ценники их называть не будем. Все сугубо индивидуально. Если бы не делить на блоки, то стена бы выглядела как цельно-мраморная. То есть вот в чем преимущество венецианской штукатурки, что если она правильно, хорошо сделана, то вы получаете поверхность, имитирующую мрамор, но нету никаких стыков, никакой расшивки, то есть вы получаете цельно-мраморную стену. Ну, здесь был дизайн-проект, и поэтому тут получился некий каламбур, вмешались и заказчики, и то есть вот результат, что то, что имеем. Ну, наша задача продемонстрировать вам нашу работу. Она вот такая, поэтому обращайтесь к нам. Будем рады вам помочь. Всех благ. Пока.